Так, ну что, всем привет. Есть еще одна вот проблемка. Проблема коров, которые идут на механике пятиступки. Коробка C50. У них задние подшипники первичного и вторичного вала выходят из строя. Шум, стук. Вот и как раз таки у меня такая проблема. Я не знаю, здесь будет слышно, нет. Сейчас вот стук идет. Выжимаем сцепление. Все тихо. Снова стук. Пропало. Снова стук. Так что вот. Машину поднял на эстакаду. Проверил, как он, стетоскоп по поводу шумов-то. То есть подшипники находятся вот здесь вот, под задней крышкой первичного и вторичного вала. И вот как раз таки, когда сюда вот подставляешь на заднюю крышку, отчетливый стук первичного вала. Вот здесь больше всего. Сюда подставляешь, тоже есть стук, но не такой значительный. Но в основном, как все пишут, выходит как раз таки вот первичного вала. Так что к замене сцепления еще и замена задних подшипников. Ой, блядь. Также плюсом менял, я еще и раз повторюсь, менял задние пыльники гранат, внутренних гранат. Блядь, тут, наверное, сейчас не увидеть будет. Так, сейчас. Блядь. Короче, потом буду менять их. Покажу. Короче, они все в трещинах. Здесь тоже. Фокусируется ни хрена. Короче, оба пыльника под замену нахуй. Этот-то еще как-то более-менее, так как он больше всего закрыт защитой, тот больше всего наружу. Но он еще и какой-то такой коричневатый, что ли, не знаю даже. Ой, вот так вот. Такие проблемы. Дубль, НЖК, задние пыльники. Дальше та же самая проблема. Отпотевание на задней крышке ГРМ. Я не знаю, я попробую поменять прокладку натяжителя. Она у меня куплена, там недолго, говорят, менять. Попробую ее поменять. Если не поможет, это придется заднюю крышку снимать, заново герметиком прокладывать. Так что вот. Но даже если не пользоваться стетоскопом, прислушаться, даже вот отсюда вот идет больше всего стуков. Думал сначала выжимной подшипник. Ну нифига. Вот.